обманет. Если жизнь тебя обманет. Если жизнь тебя обманет. Если жизнь тебя обманет. Не печалься, не сердись. В день уныния смирись. День веселья, верь, настанет. Сердце в будущем живет. Настоящее уныло. Все мгновенно, все пройдет. Что пройдет, то будет мило. Ох, судьба, судьба, судьба. Ты самая загадочная дама на свете. Самая загадочная и самая непредсказуемая. Ты вплетаешь в наши стези такие свои иронии, что они оборачиваются питательной пищей для пылких умов художников слова. Иной раз и не понять, шутишь ли ты или осыпаешь нас своими странными капризами с каким-то особым, непонятным умыслом. А может, тебя вовсе и нет? Нет, есть. Знаю, есть, иначе бы твоей жестокости не было бы иного объяснения. Ох, судьба, судьба, судьба. В конце 1811 года жил в своем поместье Ненарадове добрый помещик Гаврила Гаврилович. Была у него дочь Марья Гавриловна. Стройная, бледная девица, богатая невеста, 17 лет. Марья Гавриловна была воспитана на французских романах и, следственно, влюблена. Ее возлюбленным был бедный армейский прапорщик Владимир, находившийся в отпуску в деревне. О нет же, это не он, не Володя. Володя совсем другой. Жаль, как жаль. Этот очень даже ничего. Красивый, живой, энергичный, как шампанское. Что? О, я вижу, вы витаете в облаках, милая. Неужели всерьез влюблены? Если это так, то я за вас безумно рада. Вернее, за нас, потому как, по всей видимости, я тоже в скором времени вознесусь на небеса. О чем вы? О любви, глупенькая. А? Любви. Похоже, это чувство вновь посетило меня. Я не понимаю вас. Боже, вы совсем потеряли голову. Как это мило, как прелестно, как очаровательно. Неужели со мной такое будет? Неужели в скором времени и я точно так же буду летать в Поднебесье и не понимать смысла простых слов? Милуйте, о чем вы? Я влюбилась, Марья Гавриловна, влюбилась только что прямо здесь, в доме вашего батюшки. В кого? Того самого корнета, о котором минуту назад мы с вами говорили. Вы только взгляните на него, милая. Боже, сколько в нем жизни. Говорю же, шампанское. Господи, тише. Да чего вы боитесь, глупенькая? Я не боюсь, просто... Ну где же он? Да, это пристранно. А быть может, он и вовсе не испытывает к вам ответной склонности. Прекратите. Кажется, я понимаю, в чем здесь дело. Молчите, он идет в нашу сторону. Кто? Корнет. Если он пригласит вас, я отравлюсь. Что вы такое говорите? И как же называется та книга? Какая книга? Боже, так как называется та книга? Я не помню. Позвольте представиться. Отставной корнет Дровин. Прошу любить и жаловать. Впрочем, жаловать не обязательно. Отчего же так? От того, пожалуй, что жалование есть гонорар за труды чиновника, а гонорар за труды офицера – любовь. Как мило вы говорите. Так с кем же вы хотите танцевать? Ведь нас здесь двое. О, в былые времена я бы потанцевал с вами обеими сразу, но злоупотребление поединками и вином лишило меня этого умения. Так что я приглашаю только вас.
таком случае я согласна. Позвольте ангажировать вас на танец. Я не танцую. Отчего ты отказалась вальсировать с этим юношей, Маша? Зачем, папенька? Что зачем, Маша? Зачем вы все это устроили? Известное дело, для блага твоего. Ах, батюшка, не нужно мне блага этого. Я другого желаю. Чего ты желаешь, разумное дитя? Бедности? Нужды? Позору? Вот как. Значит, вы и в самом деле его не пригласили. Кого его? Будто сами не знаете. А вот и не знаю. Его, Владимира Николаевича. Странно. Я лично просил их присутствовать. Ах, не обманывайте меня, батюшка, это жестоко. Бог с тобой, Маша. И они, в свою очередь, обещали выйти, но вот что-то до сих пор нету. Верно, дела какие-то задержали. Я вам не верю. О, Господи, Господи. И по что ты только выдумал эту любовь? Чего говорит? Совсем уже помешалась на своем... Поручики? На поручике, да. Как бы я сотворила, чего с собой. Надо бы на Настю наказать, чтобы смотрела за ней, а то... Чего говорит-то? Говорит, будто догадалась, что я пригласили мы его. И пущай. Оно и к лучшему, может, поймет наконец, что не пара он ей. Вон сколько женихов. Пускай выбирает, кого хочешь. Для того и балу учинили. И пускай догадалась. Хоть теперь знает нашу волю. А ежели чего сделать удумает? Я ее думаю. А как сделает? Господь с тобой. И думать не смей про такие страсти. От одной мысли душа инди веет. Надо бы на Настю наказать, чтобы смотрела за ней. Вот и накажи. Где же она? Да после, что накажешь. А сейчас ужинать пора. Кирилла! Вели ужин давай! Марья Гавриловна, барышня! Там в саду Владимир Николаевич. Они велели мне просить вас не ужинать и дождаться его здесь, покуда все не усядутся. Где Маша? Маша! Что ему передать? Скажи, что я буду ждать. Маша! Да, маменька? Что с тобой, Маша? Уж не захворала ли ты чего доброго? Да голова чего-то болит. От утомления это все. Да, маменька, вы правы. Я лучше лягу пойду, ужинать не буду. А где Настя? Ушла постель готовить. Накажи ей, чтобы сюда пришла после. Хорошо, маменька. Володя, ангел мой, Володя, они не пригласили тебя, но ты сам пришел. Целый вечер я ждала тебя. Целый вечер я думала, что сойду с ума. Целый вечер я смотрела на эти проклятые двери, которые, оказывается, навсегда закрыты для тебя. Но ты пришел. Сейчас я досчитаю до 10 и увижу тебя. 1, 2. Почему так, Володя? 3, 4. Они же совсем не знают тебя. 5, 6. Почему так? 7, 8. Господи. 9, 10. Я пришел просить вас, Марья Гавриловна. Тихо, Владимир Николаевич, дайте мне посмотреть на вас. Нет времени, Марья Гавриловна. Нас могут увидеть. Тише, тише. Боже, как давно я вас не видела. Неделю. 100 лет, целую жизнь. Выслушайте меня, Марья Гавриловна. Я пришел просить вас, Марья Гавриловна. О чем, Володя? Я пришел просить вас, Марья Гавриловна, стать моей женой. Я согласна. Боже, вы ничего не понимаете. Вы совсем ничего не понимаете, Марья Гавриловна. Через 3 дня срок моего отпуска истекает, и мне надо быть в полк.
Родители запрещают мне даже думать о вас, Владимир. Скажите, почему же воля жестоких родителей должна мешать нашей любви? Но ведь можно и обмануть судьбу, Маша. Давайте обвенчаемся тайно. Повенчаться тайно? Без родительского благословения? Но ведь это так страшно. Как же это, Володя? Нет. Да, Марья Гавриловна, именно поэтому я пришел сегодня сюда. Пришел просить вас стать моей женой. Но не просто просить вас выйти за меня. Я пришел просить вас бежать со мною. Что вы такое говорите? Сейчас же молчите. Нет, Марья Гавриловна, это единственный путь, единственная дорога нашему благополучию, нашему счастью. Как можете вы говорить такое, Владимир Николаевич? Прекратите, вы пугаете меня. Господи, Марья Гавриловна, умоляю вас, дайте свое согласие, бегите со мною. Нет же. Ну я люблю вас. Я тоже люблю вас, Владимир Николаевич. Но я не могу так жестоко поступить с родителями. Они умрут без меня, погибнут. Ну я тоже без вас погибну. Как же мне быть, Володя? Соглашайтесь, соглашайтесь, Марья Гавриловна, иначе нам придется забыть о существовании друг друга, чтобы не умереть от горя. Соглашайтесь, Марья Гавриловна. Но я не могу. Вздор, чепуха, вы не любите меня. Так и только так можно объяснить ваш отказ. Нет же, Володя, я люблю вас. Не любите, я ухожу. Стойте, Господи, стойте. Что еще? Прошу вас, не будьте так жестоки со мной. Это вы жестокий, Марья Гавриловна, а я лишь бегу от вашей жестокости. Но неужели нет другого пути? Неужели нельзя попробовать добиться благосклонности родителей? О чем вы говорите, Марья Гавриловна? О какой еще благосклонности? Настя, Настя! Прощайте, Марья Гавриловна. Надеюсь, когда-нибудь вы обретете счастье. Стойте! Настя! Настя, где же ты? Я согласна. Я буду вашей женой. Не бойтесь, я все продумал. После ужина вы уйдете из дома через заднее крыльцо. В саду найдите готовые сани, садитесь в них и езжайте за 5 верст от Ненарадова в село Жадрино, прямо в церковь. Там я вас буду ждать, и нас обвенчают. Будь по-вашему, Владимир Николаевич. На все воля Божья. Настя! И еще одно. Найдите надежных свидетелей. Я не имею возможности, так как все, кому могу довериться, водят близкое знакомство с вашим отцом. Хорошо. Я поняла. Прощайте. Прощайте. Это ты здесь, Маша? Я, маленька. А где Настя? В моей комнате. А почему же ты до сих пор не легла? И с кем ты разговаривала? Ни с кем, маменька. Спокойной ночи. Спокойной ночи, Маша. Совсем обезумела девка. Кабы чего не выдумала, кабы чего не выдумала. Дорогие мои батюшка и матушка, сим писанием извещаю вас, что Владимир Николаевич сделал мне предложение, и я приняла его. Не гневайтесь, любезный Гаврила Гаврилович и Прасковья Петровна, но сила чувств, которые я питаю к Владимиру Николаевичу, заставила меня согласиться. Посему скоро я буду не вашей дочерью, а женою Владимира Николаевича. Простите меня и прощайте. Прости мне мой грех, прости батюшку с матушкой, прости Владимира Николаевича, благослови нас всех.
Марья Гавриловна, это я! Я получила ваше письмо. Это правда? Это никакая не шутка, не розыгрыш и даже не сон. Все то, о чем вы написали, это правда? Что правда, что не сон? Ваш побег, Марья Гавриловна, ваше венчание! Господи, не говорите мне об этом. Но это правда? Правда. Боже мой, Марья Гавриловна, я не ожидала от вас такого мужества! Мужество? Это не мужество, это безумство! Пускай это будет безумство, но оно святое, это безумство Марьи Гавриловны, безумство Кристалли и Изольды, Ромео и Джульетты. Оно святое, Марья Гавриловна, святое. Да, да. Кто станет свидетелем? Дравин, Корнет Дравин. Вы помните, Марья Гавриловна? Ах, да, да. Да-да, мой корнет, мое шампанское. Но он надежен? Надежен, моя милая, надежен. Значит, все готово? Все готово, моя дорогая. Все готово. Не понимаю, что со мной происходит. Мне страшно. О, успокойтесь, все будет хорошо. Но мне все равно страшно. Как только подумаю о бедных батюшке с матушкой, ужас раздирает мне сердце. Полноте, полноте, милая. Они поймут вас. Да, да, поймут. Но поймет ли Бог? Разве любить и быть любимой — это грех? Разве грех клясться друг другу в вечной любви и верности? Марья Гавриловна, барышня, беда! Что же случилось? Гаврила Гаврилович заметили в саду человека. Думают, разбойник. Послали Федора проверить. Корнет, Господи, что же делать? нужно собираться, нужно уходить сейчас же. Настя, собирай вещи. Вот, Марья Гавриловна, надевайте это. Ну же, скорее! Марья Гавриловна, господи. Уходим скорее. Сейчас. Прощай, Настенька. Молись за душу мою грешную. Молись за батюшку с матушкой. Приглядывай за ним. Прощайте, барышня. Прощай, моя комната. Прощай, моя кровать. Прощайте мои книги. Прощай, мой дом. Прощайте все. Нет на это времени, Марья Гавриловна. Да бросьте вы все, иначе все испортите. Письмо. Запамятовала оставить письмо. Воротились. Не будет, значит, дороги. Господи, помоги им! Мчатся тучи, вьются тучи, невидимка и луна, освещает снег летучий. Мутно небо, ночь мутна. Еду в чистом поле, колокольчик динь-динь-динь. Страшно, страшно поневоле средь неведомых равнин. Эй, пошел, ямщик! Нет мочи! Коням барить тяжело! Вьюга мне слепает очи! Все дороги занесло! Хоть убей, следа не видно! Сбились мы! Что делать нам? В поле бес нас водит, видно! Да кружит по сторонам! Посмотри! Вон играет! Дует, плюет на меня! А теперь во враг толкает одичалого коня! Там верстою небывалой он торчал передо мной. Там сверкнул искры малой и пропал во тьме пустой. Мчатся тучи, вьются тучи, невидимку и луна освещает снег летучий. Мутно небо, ночь мутна. Сил нам нет кружиться доли, колокольчик вдруг умолк. Обе стали, что там в поле, кто их знает, медь или волк. Вьюга злится, вьюга плачет, кони чуткие храпят. Вот уж он далече скачет, лишь глаза во мгле горят. Кони снова понеслись, а колокольчик динь-динь-динь.
Вижу, духи собрались озреть белеющих камней. Бесконечный, безобразный, в мутной месяце игре закружились бесы разные, будто листья в ноябре. Сколько их? Куда их гонят? Что так жалобно поют? Домового ли хоронят? Ведьму ль замуж выдают? Бьются тучи, невидимка не луна, освещает свет летучий. Мутно небо, ночь мутна, мчатся бесы рой за роем, в беспредельной вышине, иском жалобным и воем, надрывая сердце мне. Что же это мой ангел Владимир Николаевич все не едет и не едет? Я так боюсь за него. Что там, Корнет? Не видно. Нет, только дьявольская метель. Бесится, как сумасшедшая. Тише, Корнет, тише. Грешно поминать имя нечистого в храме Божьем. Пойдемте лучше к Марье Гавриловне. Она бедная, себе места не находит. Странная она какая-то. Точно беду предвещает. Молчи, не смей при ней. Бедная моя Марья Гавриловна, что же ты себя так мучишь? Что же убиваешься? Скоро приедет ваш поручик. Должно быть, задержалось что-то в дороге. Метель-то какая жуткая. Никакая она не жуткая. Пустяковая. Вот видите, пустяковая. Корнет знает в этом толк. Правда, милый? Чистая. Знаете, что я сейчас подумала? Что, милая? Что вы подумали? Я вдруг подумала, может, не нужно всего этого. Может, не нужно венчания никакого тайного. Может, домой лучше. Ведь не поздно еще, ведь не поздно. Сюда, сюда. Решайтесь, Марья Гавриловна, решайтесь! В глазах все помутилось. Господи, это от нервов, от нервов. Боже. Приехали, приехали. Где Боб? Марье Гавриловне нехорошо. Нервная, пройдет. Где же вы были? Чуть не уморили невесту. Ну, приехали, слава Богу. Я не понимаю. Прикажете начинать? Начинайте, батюшка. Свечи надо. Так, венчайте, не удержит она. Сама еле стоит. Венчайте, батюшка, дурно, ей дурно. Благослови Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Покороче, святой отец, в обмороке невеста. Как прикажете. Обручается раб Божий Владимир. Владимир, рабе Божьей Марии, во имя Отца, Сына и Святаго Духа. Аминь. Обручается раба Божья Мария рабу Божьему Владимиру во имя Отца, Сына и Святаго Духа. Аминь. Господи Боже наш, венчаю вас славой и честью. Отныне вы муж и жена перед лицом Бога и свидетелей. Можете поцеловать невесту. Не робейте, поручик, целуйте. Все кончилось.
Поцелуйте мужа, милая. Не он, не он, не он! Господи! Боже, господи, Мария Гавриловна, вставайте же! Господи, милая! Теперь-то что? Теперь-то что? Домой, домой ее надо. И никто ни о чем не узнает. И мы молчать будем. Вот только письмо родительское в вагоне его надо. Куда же? Куда? Где он? Домой, домой, милая. Вы же сами этого хотели, помните? Боже. Уехали. Играются с Богом, как дети малые. А он все видит и наказывает. Есть кто живой? Пели петухи, и было уже светло, когда достиг он Жадрина. Церковь была заперта. На дворе тройки Марии Гавриловны не было. Что ожидало его? Но возвратимся мы к добрым ненарадовским помещикам и посмотрим, что у них делается. А ничего. Что твоя голова, Маша? Лучше, папенька. Ты, верно, Маша, вчера угорела. Может быть, маменька. День прошел благополучно. Но ночью Маша занемогла. Послали в город за лекарем. Он приехал к вечеру и нашел больную в бреду. Открылась сильная горячка, и больная 2 недели находилась у края гроба. Никто в доме не знал о предполагаемом побеге. Горничная никому ни о чем не говорила, опасаясь гнева господ. Таким образом, тайна была сохранена более чем полудюжину заговорщиков. Но Марья Гавриловна сама в беспрестанном бреду высказывала свою тайну. Однако ж ее слова были столь несообразны ни с чем. А мать, не отходившая от ее постели, могла понять из них только то, что дочь ее была смертельно влюблена во Владимира Николаевича, и что, вероятно, любовь была причиной ее болезни. И что же делать? Такова судьба. Суженого коню не объедешь. Бедность не порог. Жить не с богатством, а с человеком. Надо послать за Владимиром Николаевичем и объявить ему неожиданное счастье, согласие на брак. Но каково было изумление ненарадовских помещиков, когда в ответ на их приглашение получили они от него полусумасшедшее письмо. Ноги моей не будет никогда в вашем доме. И прошу забыть обо мне несчастным. Для меня лишь смерть остается единую надеждою. Через несколько дней узнали они, что Владимир уехал в армию. Это было в 1812 году. Гаврила Гаврилович скончался. И оставил Машу наследницей всего имения. А между тем война была окончена. Время незабвенное. Время славы и восторга. Как сильно билось русское сердце при слове Отечества. Как сладки были слезы свидания. Женщины, русские женщины были тогда бесподобны. Обыкновенная холодность их исчезла. Восторг их был истинно упоителен, когда, встречая победителей, кричали они «Ура! Ура! Ура!» И в воздух чепчики бросали.
человек недолог, и потому так сладок он. Поет труба, откинут полог, и где-то слышен сабель звон. Еще рабочий голос струнный, но командир уже в седле. Не обещайте деве юной любови вечной на земле. Не обещайте деве юной любови вечной на земле. Течет шампанское рекою, и взгляд туманится слегка, и все как будто под рукою, и все как будто на века. Но как ни сладок мир подлунный, лежит тревога на челе. Не обещайте деве юной любови вечной на земле. Не обещайте деве юной любови вечной на земле. Течутся мирные забавы, продлить пытаетесь, смеясь, не раздобыть надежной славы, покуда кровь не пролилась. Крест деревянный или чугунный назначен нам в грядущем дне. Не обещайте деве юной любови вечной на земле. Не обещайте деве юной любови вечной на земле. Вон тот, Улан, со шрамом на щеке. Это Молодцов, сын покойного Петра Петровича, говорят. Очень способен по части женских сердец. И собой не дурен, как видно. До войны часто бывал. Карту уважает, угощение. А вот тот справа, кто таков? Который? С бантом. Ах, этот. Да ничего особенного. Птичья фамилия такая, то ли Курочкин, то ли Куропаткин. Прожига. До войны промотал все свое наследство, теперь еще почти без гроша. Вы лучше поглядите на того. С Георгием в петлице. Это Бурмин, ему 26 лет. Некогда был ужасным повесой, грозой местных Артемид. Но мама уверяет, что остепенился. И теперь нрава тихого, скромного, во что верится, правда, с превеликим трудом. А чего же? Как же, отчего вы только поглядите, какие хищные взгляды он бросает на дам. Вы к нему несправедливы, моя дорогая. По-моему, он уже выбрал объект своих притязаний. Но кто же это? Как? Вы еще не догадались? Помилуйте, не томите. Но это же очевидно. Ей и только ей посвящен этот взгляд. Но кто же она, эта счастливица? Марья Гавриловна? Ох, мой, вы правы. Он буквально испепеляет ее. Не пройдет и дня, как он мобилизует свои любовные умения, и тогда ее бастионы капитулируют. Я не нахожу ваше замечание достаточно приличным. Какое именно? Касаемое моей персоны. Я что-то не припомню, чтобы мы упоминали вас в нашей беседе. Вот попрошу и впредь не делать этого. Я вижу, вы настроены скандализировать. Раз так, мы вынуждены избавить вас от нашего общества. Пойдемте, дорогая. Зачем ты нагрубила им, Маша? Я не
позволим шутить над моей памятью. Над чем? Пустое. Пойдемте, маменька. Не по мне все это. Эти люди, эти сплетни, эти... Все это. Ну, Маша, ты просто отвыкла. Мы никуда не ходили со смерти Гаврила Гавриловича. И правильно делали. Пойдемте отсюда. Ты разбиваешь мне сердце, Маша. Сколько можно жить отшельниками? Я уже не молода. Но я не могу успокоиться, пока не разрешится судьба твоя. Не говорите мне про судьбу, маменька. Я ненавижу ее. Как смеешь ты говорить такое глупое дитя? Смею. После всего, что она сделала со мной, смею. Пойдемте, маменька. Нет, мы никуда не пойдем. Общество не одобрит таких капризов. Меня не интересует мнение этого общества. Уйдемте. Стой, стой. Прасковья Петровна, разрешите вам представить Владимира Андреевича Бурмина, герой войны, полковник, имеет честь пребывать в отпуску в своем поместье неподалеку от вашей деревни. Позвольте познакомить вас с моей дочерью. Буду очень благодарен. Марья Гавриловна. Владимир Андреевич. Мне душно, маменька. Позвольте, я подожду вас на улице. Хорошо, Маша, иди. Прошу прощения. Вы на нее не обиделись? Нет, нет, я ее понимаю. Я буду рада видеть вас у нас на обеде в воскресенье. Но... И Марья Гавриловна тоже будет рада. Но я- И никаких «но». Так вы будете? Буду. Тогда я бегу обрадовать Машу этой прекрасной новостью. Прощайте. Гиблое дело. Что? Ты идешь на заранее проигрышный вист, полковник. Я не понимаю тебя. Потрудись объяснить. Эта девица неприступна. Еще до войны она была влюблена в одного бедного поручика. Кто он такой и что за птица, история умалчивает. Известно только то, что родители ее были против их отношений из-за его материальной слабости. Верно, был игрок. И что же дальше? А далее туман. Роман их разрешился при весьма странных обстоятельствах. Он исчез. Говорят, позже его имя было в числе отличившихся и тяжело раненых под Бородиным, а еще позже в числе убитых под Москвой накануне вступления французов. Так что, с одной стороны, дорога как бы свободна, но с другой, все, кто на нее решаются ступать, сталкиваются с призраком бедного поручика. Вот и ты, Бурмин, обязательно столкнешься с этим призраком. Есть и другие призраки на этой дороге. А таких не ведаю. Кстати, на сегодня намечается неплохая партия. Ах, прости, брат, но сегодня я пас. Это все из-за той мрачной особы? С чего ты взял? Нет, Ну так ты идешь. нет. Ты глуп, как малое дитя. Прости, Молодцов. К черту! Пожалуй, мне пора. Как, уже? Чай? Вы же еще не отведали чаю. Давайте отложим чай на другой раз. Нет, и речи быть не может. Без чая вас никуда не отпущу. Маменька, будьте милостивы. Не принуждайте человека. Я никого не принуждаю. Владимир Андреевич, вы выпьете с нами чаю? Пожалуй, выпью. Вот видишь, Маша, Владимир Андреевич хотят чаю, а ты могла лишить его этого удовольствия. Так, я пойду распоряжусь, а ты, Маша, займи гостя. Зачем вы пришли? Не знаю. А может быть, знаете, вам ведь известна моя история? Известно? Известно. Тогда какие же ужасные помыслы вас принесли сюда? Мне, наверное, лучше уйти. Мое присутствие расстраивает вас. Передайте Прасковье Петровне мои извинения. Стойте! Прошу вас, не уходите.
Я не знаю, что со мной. Все это как долгий, бесконечный, кошмарный сон. Вы сказали, что знаете мою историю. Но вы не знаете ее. Ее никто не знает. Даже я сама. Порою мне кажется, что мое воспаленное воображение всего лишь выдумало ее. Я не понимаю вас, Марья Гавриловна. И не нужно, Господи, но... Вы же почувствовали что-то. Вы же сказали... Я почувствовал это еще на балу. Боже мой, боже мой! 3 года. 3 года я с замиранием сердца ждала этой страшной минуты. 3 года я мучилась от мысли, что когда наступит то самое настоящее, мне придется сказать: нет, Господь смотрит за мной, Он накажет. Уходите. Стойте! Я не имею права связывать вашу судьбу с моей. А теперь идите. Я не уйду, пока не узнаю, какой призрак мучает вас. Призрак? Ну скажите же, умоляю. Нет же. Господь свидетель, это останется между мною и вами. Нет. Уходите. Прощайте. Прошу вас, умоляю, простите меня. Простите. Где же... Что с тобой, Маша? Он уехал. Послать за ним? Нет, маменька, не надо. Все будет хорошо. Нет, маменька, ничего уже не будет. Господь не забирает свои проклятия назад. Почему же Он тогда не вырвал из меня сердце, чтобы я больше не могла любить? Почему, маменька, почему? Прошу вас, не уходите. Обещаю, я больше не буду вас терзать. Это наша последняя встреча. Отчего же? Я уезжаю. Уезжаю в полк. Уезжаю навсегда. Сейчас, немедленно. И обещаю, что впредь вы никогда не увидите меня. И даже не услышите обо мне, но прежде выслушайте. Что же еще вы не сказали мне? Много. Что же именно? Я хочу, чтобы вы знали... Господи, Господи, как же это невыносимо. Но говорите же. Я женат. Что? Да, я женат. Женат уже 4-й год и не знаю, кто моя жена, где она, и должен ли я свидеться с ней когда-нибудь. Но может ли быть такое? Может, Марья Гавриловна, может. Вы же сами сказали мне, что судьба порой бывает жестока и зла. Точно такой же она была и со мной, но в том лишь моя вина. Продолжайте же. Боюсь, на это нет времени. Я должен идти.
Расскажите. Что ж, воля ваша, я расскажу. Правда, я смутно помню, где это было. Помню лишь, что случилось в начале 12-го года. И спешил я тогда в Вильну, где стоял наш полк. Помню, прибыл на какую-то станцию поздно вечером и велел было закладывать лошадей, как вдруг поднялась ужасная метель. Метель? Да, жуткая метель, какой мне прежде не доводилось видеть. Ну, что же дальше? Смотрители и ямщики советовали мне переждать. Я их послушался, но непонятное чувство, странное беспокойство владело мною. Меня словно кто-то так и толкал. Меж тем метель все не унималась. И я не выдержал. Снова приказал закладывать лошадей и отправился в самую бурю. Таким образом, мы оказались на другой стороне. И я уже было приготовился к худшему, как вдруг увидел огонек. То была церковь. Господи. Что с вами, Марья Гавриловна? Вам нехорошо? Нет, продолжайте. Хорошо. Церковь была отворена. За оградой стояло несколько саней. Я вошел в церковь, слабо освещенную 2 или 3 свечами. Девушка сидела на лавочке в темном углу. Другая терла ей виски. То ли от мороза, то ли еще от чего, я едва соображал. Меня о чем-то спрашивали, я отвечал. Потом нас венчали, а потом предложили поцеловаться. Я колебался, свидетели настаивали, и когда я уже хотел было ее поцеловать, она увидела мое лицо, и только тогда я понял, что меня приняли за другого. Свидетели стояли как ошпаренные. Жена моя лежала на полу без памяти. Я повернулся, вышел из церкви безо всякого препятствия, бросился в кибитку и приказал ехать. И вы не знаете, что сделалось с бедной вашей женою? Не знаю. Не знаю, как зовут деревню, в которой нас венчали. Не знаю, с которой станции приехал. И теперь, когда вы все знаете, я должен идти. Мы никогда бы не могли быть вместе. Никогда. Деревня та называлась Жадрино. Господи! Господи! Вы! Я! Ох, судьба, судьба. Прости, что так жестоко клеветал я на тебя. Воистину, ты самая удивительная дама на свете. Самая удивительная и самая прекрасная.